Buenas tardes, me alegro mucho de saludarle después del descanso veraniego. Hace un tiempo muy otoñal en San Petersburgo y hoy nuestro tema va a ser la obra de Iván Bunin, su biografía. He releído su narrativa, por supuesto, es como si fuera la corona de la literatura y la cultura rusas, pero el hecho de que Iván Bunin hubiera emigrado ha hecho una huella. En algún momento su obra fue prohibida y uno podía estar castigado si leía Bunin. Y el segundo aspecto está relacionado con su biografía. Hay varios momentos contradictorios que no solamente tocan a su vida personal, sino también su actitud hacia la ocupación alemana de París, su actitud hacia otros representantes de los intelectuales rusos, varios temas relacionados a Iván Bunin, porque de verdad después de Pushkin es uno de los clásicos más grandes, más significativos, y es bastante difícil y ambicioso hablar sobre este tema. Es un tema que es estudiado por muchos investigadores profesionales. Voy a intentar dar luz a algunos aspectos de su vida y espero que les interese y van a tener en leerlo y sumergiros en su obra asombrosa. Por tanto, lo básico en que me gustaría detenerme va a estar relacionado con los detalles de su trayectoria. Nació en la ciudad de Voronezh. No es una capital. Ahí pasó su infancia. Todavía está ahí la casa donde nació Bunin y las personas pueden acercarse y ver esta casa. Es la provincia rusa que representa la fuente de la cultura rusa. Bunin viene de una familia de nobles, fue famoso por eso y a él mismo le gustaba hablar de ello. Tenía el aspecto típico de un noble ruso, en algún momento fue llamado príncipe. Su estatura y su manera de ser revelan la procedencia noble. En la ciudad de Oriol, donde Bunin vivió un tiempo, hay un museo en París. También hay varias cosas y muebles de su casa en París, en la Rue Offenbach, fue entregada al Museo de Oriol. En Moscú, según sé, no existe un museo, entonces él no es como si fuera un representante de la capital entre los nobles intelectuales rusos. Estuvo mucho tiempo en la aldea y decía que cuando se iba para el pueblo, según los recuerdos de su esposa, no bebía nada de alcohol, se acostaba temprano, se levantaba temprano. Entonces su vida en la aldea era muy diferente. Por tanto, el nombre de Bunin está relacionado con la descripción meticulosa de la vida del pueblo, con todas las bellezas del paisaje y sensaciones interiores que se pueden expresar en la narrativa. La casa en la Rue Offenbach, en París, donde Bunin junto a su esposa Vera vivió, a donde se fue al emigrar, a diferencia de Merezhkovsky y Gipios, ellos no tenían una casa propia en París cuando emigraron y estaban en un viaje bastante complicado. Después de recibir el premio Nobel, Bunin gastó todo el dinero que recibió y de esta manera había enriquecido. De hecho, la mayor parte de este dinero él entregó a las necesidades de los emigrados, de los exiliados, y recibió como 2000 cartas de las personas que le pedían ayuda. Entonces no podemos hablar de que este gran escritor ruso viviera en las condiciones de riqueza, pero sí en algún momento adquirió reconocimiento y la fama
y se девушка писатель convirtió живет в каких-то очень en un базовых maestro условиях, не приходится viviente, clásico viviente как de la будто literatura моменту, он rusa. Si действительно hablamos приобретает de la vida признание, personal, славу и tenemos que становится mencionar как бы muchos таким nombres живущим мэтром русской литературы. y Ну, если говорить las о personas личной más жизни importantes sería Бунина, Bárbara Pashchenko, конечно, очень la historia de su многослойный. У encuentro него con esa такие ярко muchacha выраженные que en ningún momento fue наоборот, su esposa, приверженцы pero a сердца quien, писателя это como se Варвара considera, Пащенко. están Это dedicados varias история líneas de la vida de Arsenio. встречи с Es una historia interesante, этой podemos девушкой, citar которая, algo, собственно, никогда не habrá, стала creo, его женой, и paralelos de которой, как sensaciones. De считается, repente посвящены sonó un timbre y entró ella. строки Llevaba un traje жизни gris, una Арсеньева. gorra de piel de Ну, ardilla, можно llevaba patines de процитировать, я hielo думаю, y здесь тоже todo определенные en вот такие en la параллели habitación se по llenó de su ощущениям. frescura y la Вдруг раздался belleza de звонок, su я cara tocada пошла por el на ней был frío. серый Dijo, костюм, ay, qué серая cansada кепи без estoy. габлика, Y fue a su красная держала habitación. La блестящие seguí, коньки, ella и все в комнате cayó сразу en el радостно sofá, наполнилось todavía con морозной los молодой patines en las свежестью, manos. красотой раскрасневшегося от En cuanto a мороза и Bunin нетерпения лица. «Ох», — y сказала este она, — «устала personaje я», и femenino, прошла в свою комнату. podemos Я пошел decir за que la ней. Бросился на narrativa диван с buniana устежкой en и aquel взяла Арсения, momento откинулась era muy все еще erótica, держа коньки в руках. В связи с sorprendentemente Буниным dedicada a la присоединился belleza del cuerpo femenino, этим el canto del cuerpo важным femenino. петрушевским персонажем. Можно говорить, Muchas что, veces el escritor era конечно, проза criticado por Бунина, она aquello, на tот момент sus удивительно descripciones de mujer. эротична, она Sí удивительно puede посвящена detectarse ahí красоте una женского especie тела, de очарованию женского тела. И, sometimiento, pero собственно, si писателя lo vemos desde часто за una это posición un могут poco критиковать. pagana, por В его supuesto, la belleza отношении del и cuerpo desnudo описании es tan женщины, конечно, intensa улавливается en su определенное prosa подавление, но que realmente если se puede смотреть ver. на это с более таких Bunin, языческих igual que позиций, Nabokov конечно, y muchos otros потрясающая красота escritores, слога, потрясающая poseía красота вот этого sinestesia, обнаженного es decir, su поступающего sensación тела, del она mundo era настолько súper ярко intensa. выписана, что Igual en la vida de так Arsenio hay вы unos воочию ejemplos это de que él ponía ощущаете el и oído Бунин, y так же как и oía las очень, так же estampidas de как un caballo Набоков, que так же estaba a как и kilómetros многие de distancia, писатели, sentía olores, обладал sentía la belleza, el синестезией, cambio то de есть его colores. Esto se ощущение ve мира en было sus очень poemas четким. asombrosos, en su narrativa В жизни también. Арсеньева приходится эти Elaboró su примеры, что он propio выкладывал estilo ухо y и es un мог слышать clásico. Es топот decir, коня, es идущий partidario de Pushkin. на огромном расстоянии. Он ощущал запахи, он ощущал Es красоту, más, вот смену цветов. Это видно в его es потрясающих como si стихах, fuera это compitiendo en видно в los его premios con прозе. Kuprin, Он por вырабатывает свой ejemplo. собственный Es comparten los писательский стиль, и premios, он писатель pero классики, todavía то en есть su он vida en такой Rusia, Bunin приверженец adquirió un Пушкина. reconocimiento Более general того, de он su получает estilo y de su 3 contribución премии al Пушкина, он desarrollo del получает idioma ruso. такие, он Los соревнуется в investigadores, этих cuando hablan de la премиях с poesía de Bunin y Куприным, al principio de su trayectoria разделяют creativa, igual que эти muchos премии. escritores, Он empezó con los впервые poemas, из se жизни conoce в России su получает colección de всеобщее poemas que признание se llama своему Hojarasca en стилю ruso, и recuerda de su развития estilo русского algo de Pushkin. языка, Y cuando se va a который он Francia, привносит. cuando И многие emigra, исследователи, когда todavía они se va a говорят hablar о de que su idioma поэзии ruso Бунина, es como в начале si своего hubiera творчества quedado en пути, la época de как и Pushkin. многие Eso no писатели, pasa о a todo el которых mundo, пишет pero в muchos стихе, escritores его известный exiliados сборник «Листопад», мы будем сейчас читать эти sufren стихотворения, он como напоминает si, Пушкина. И когда si он fuera una уезжает во retaguardia. Францию Su в estilo эмиграции, es тут он súper говорит, clásico. что A русский Bunin no язык, le он gusta как la будто что-то decadencia, se остался, ríe de но los не происходит не decadentes, со всеми, но с juzga, por большинством ejemplo, a писателей в Brusov, эмиграции critica a как будто Brusov, повторяется tiene una buena actitud hacia старинное Bloch, pero русское en general los идиомные вот experimentos такие de los мотивы. То есть слог simbolistas le son оказывается ajenos. таким очень Su классическим. estilo Бунин es не estilo любит clásico ruso. декадентов, он смеется открыто над No siempre se декадентами, puede hablar del он modernismo en cuanto осуждает, a можно Bunin, прямо pero сказать, todavía lo vamos a ver. Su Брюсова, narrativa, он a pesar de по-доброму toda su отзывается о Блоке, но по clasicidad, большому счету вот все corresponde эксперименты символические для Бунина чужды. В a... Tenemos основном в problemas стиле, con в el sonido. литературе Se он oye algo остается que таким no es классическим la русским conferenciante. писателем. Конечно, не говорят о русском модернизме Esto специалисты, но все равно мы corresponde a можем las это innovaciones en la literatura. рассматривать, Por что по un lado es большому un счету escritor все-таки clásico y por проза otro его, lado несмотря на всю es классичность, un она escritor отвечает innovador каким-то, de ну, вот forma таким очень en важным, немножко su помехи, narración. потихонечку, La primera esposa de помехи, Bunin, Anna Tzachny, вот,
отвечают Fue griega de таким nacimiento. новшествам в Su литературе. То есть это matrimonio no писатель, fue с одной стороны, largo, no классик, duró с другой mucho. стороны, Tuvieron писатель, un hijo, который Nicolai, él выдвигает вот murió относительно niño. совершенно новые Un формы destino muy difícil. своего Fue una повествования. relación А, contradictoria, viajaron Первая mucho жена Ивана juntos, Бунина — это Анна Цапни. pero no Она duró греческого mucho lo suyo. происхождения, No pudieron англичанка, и coexistir juntos их брак durante largo был tiempo. недолговечен. У них был Bunin сын Коленька, который в está младенчестве умирает, и comunicándose с его con фотографией. León То есть это Tolstoy очень en такая Moscú, непростая судьба. está Это muy были такие orgulloso бурные de взаимоотношения. Они su много путешествуют relación con el clásico ruso вместе, но их y судьba sufre недолговечна. То есть mucho долгое время cuando a Tolstoy сосуществовать lo вместе echan de la Iglesia Ortodoxa не rusa y es получается. orgulloso de la Бунин tradición общается с tolstoyana. Толстым, с Львом También Толстым. tiene amistad con Anton В Chekhov, Москве viaja a он Yalta a очень verlo. El año гордится своим вот 1905 таким, empieza para él en Yalta, en с Crimea, cuando en таким Crimea, en близостью, с Odessa, такой с hay русским классиком. varias Он очень болезненно escaramuzas, воспринимает, hay когда varios Толстого asesinatos, отлучают la situación es от bien церкви. difícil. Entonces И он Chekhov находится вот в этой ah, толстовской aprecia mucho a традиции. Bunin Еще больше он y гордится después se encuentran, por своей ejemplo, en дружбой с Антоном Capri Чеховым. junto Ездит con к Gorky. нему в Son Ялту. los Он встречает escritores que 1905 год sostenían В Ялте, unas когда relaciones muy в amistosas y Крыму, creativas. в Одессе La происходят различные стычки, происходит Bunin убийство. Очень conoció a su segunda непростая mujer, такая Muromtseva ситуация Bunina, Vera, de складывается. nombre, en Moscú. Чехов очень тепло Y su относится к Бунину. matrimonio С Чеховым он потом встречается и на Капри. fue Они общаются с largo. Горьким. То есть вот это Vera писатели, era una которые persona поддерживали muy leal очень que llevaba los теплые diarios de su взаимоотношения, esposo. творческие взаимоотношения. Publicó varios libros de recuerdos Знакомство de ella с misma y después en el extranjero se второй женой publicó Бунина, una второй colección de после 3 Буниной, volúmenes Верой por la boca de Николаевной, Bunin, donde está el происходит diario de él y también el в diario de Москве, ella. и их брак как бы становится Todas, вот todo, таким toda la información de estos diarios долгим. juntos. Entonces, Это muchos преданнейший hechos человек, nos podemos который идет conocer de este дневники diario. вместе с Aquí va ahora Буниным. ejemplos Она sobre, издает por ejemplo, свои sobre Chekhov. En произведения, несколько diciembre, Chekhov произведений llegó a воспоминаний Moscú e из-за Iván lo границы. visitó Потом todas las выходит noches hasta такой las horas долгими устами de la noche. Буниной, Durante esta где vela и se дневник acercaron más. Chekhov le Ивана habló de Бунина, sus и hermanos дневник e Iván también le Веры contó cosas de la Муромцевой crónica de su Буниной, он familia. A Anton Chekhov как бы le вместе делают fue записи. difícil Поэтому porque очень estaba многие enfermo взаимоотношения, y они вот no создаются podía именно participar по en las этим distracciones que дневникам. И вот gozaba здесь su несколько mujer. примеров. Я Ella vivió una нашла из vida muy воспоминаний completa Муромцевой y Буниной. Вот, regresaba tarde например, о a casa. Чехове. В O, por декабре ejemplo, в Москву приехал sobre Чехов, и Иван la Алексеевич vida бывал к нему каждый день personal, вечер. Tolstoy decía Просиживал que sin далеко falta за uno debía полночь. В эти casarse con una ночные mujer. бдения они En cambio, особенно Chekhov сблизились. Чехов era рассказывал famoso ему о por своих su братьях. recelo Иван hacia las Алексеевич mujeres. Entonces, кое-что todos тоже estos поведал momentos ему de из хроники relaciones своей están семьи. Антону presentes Павловичу, en los вероятно, было recuerdos, con тяжело, muchos что он detalles, con болен muchas и лишен connotaciones. Es возможности bien принимать interesante. участие в развлечениях Pero también жены. son Он interesantes las никогда об этом innovaciones даже не literarias намекнул. de А que на habla одну Ver en зиму su diario. жила Por ejemplo, полной sobre el жизнью, jardín de домой los cerezos de возвращалась Chekhov грустно. lo pone en escena, Ну вот здесь está muy такие preocupado воспоминания о por личной cómo va a жизни. ser Толстой recibida будет su говорить, что obra. обязательно Había нужно о ensayos del женщине Jardín de los жениться. Cerezos. Он будет говорить Se это quejaba que Буниным. los А directores Чехов, hacían наоборот, славил un его drama за de su тем, что comedia он y женщин с такой muchas опаской cosas de esta относился. obra no И вот eran эти de все drama. моменты Y decían, взаимоотношений, ni они Alexei ni воспоминания Nemirovich leyeron bien la обыгрываются с obra y различными solamente dejaron lo que a полутона, ellos mismos различные les факты. gustaba Это очень y los интересно actores están a посчитать, retaguardia почитать. como Но также 75 интересны años. такие литературные Entre los новости. Вот Вера diarios, Николаевна, она фиксирует entre los encuentros про diarios Вишневый con сад. la Чехов inteligencia ставит rusa, Вишневый сад, los Чехов poemas. беспокоится о ¿De qué том, son как los будет poemas de Bunin? приниматься ¿De qué его пьеса. tratan? Шли репетиции Están Вишневого llenos de сада. amor, Чехов de la жаловался, belleza что del режиссер idioma, делает из de la его belleza de la комедии naturaleza. драму, Su что primera многое, colección, что там hojarasca, por написано, ejemplo, совершенно не este mismo подходит к poema. драме. Un И все bosque como una повторяют, casa уверяют нас coloreada, ни linda, Алексей, dorada, ни púrpura, Немирович, como что он un muro добивается está не sobre un claro пьесы, verde. а ставит Los только перед abedules, самим como sierras кончиком. Уверяю amarillas, вас, lucen актеры en el azul отстали в del развитии cielo на целых y están las 75 cumbres лет. oscuras И y вот azules entre los как бы вот haces de los abetos среди por этих aquí y por allá. воспоминаний, среди этих Vera многодневных Muromtseva встреч Bunina, с русской интеллигенцией, la segunda esposa, стихи. Вот о чем стихи tuvo Бунина? entonces un Стихи, encuentro muy которые importante. полны
para Bunin красоте y языка, duró al написанию, final hasta природе. el final de Этот su vida. горький листопад, вот так звучат стихотворения. Pero Лес sorprendentemente ночью no терем todo el расписной, mundo лиловый с латунной apreciaba a esa грядой, mujer, веселой пестрой стеной стоит uno de над los, светлую una de las поляной. mentes Березы желтой más резьбой grandes de блестят la в literatura лазури rusa. голубой, Nina как мышки Berbero, por ejemplo, ёрышки habló muy темнеют, mal sobre а los между diarios кленами de Vera синеют то там, Bunina. то здесь в листве сквозной. Вера Николаевна Igual Муромцева que en Бунин. caso de Этой Chekhov, встрече, которая había un была personaje también femenino que вот hablaba очень de todos los памятной и acontecimientos de встреча, la vida, которая, como si fueran как demasiado продлилась detallosos. всю Entonces, los жизнь. diarios de Vera И, как ни muchas странно, veces se ven como documentos, не все pero había относились так actitudes contradictorias трепетно к Вере hacia sus Николаевне. propios Другой говорит, что comentarios de Vera. величайший умник Entonces, si русской usted lee los recuerdos, las словесности ненавидит memorias, Веру, вот она me достаточно parece просто que hay отзывалась que ver о bien дневнике Веры Николаевны. quién habla Говорила о том, что, cómo бойтесь, она вас sobre el diario de пишет, Bunin сравнивали o это с sobre el diario de su родственниками esposa, Чехова, что cómo se тоже была transforman estas как opiniones. бы такой персонаж, Uno no который puede creer фиксировала nada a любое событие. 100%, Допустим, aunque parece que кто-то todos los приехал, Перу documentos son разоряла, кто-то уехал, bien Перу verificados. свела. То есть вот Entonces, эти Vera записи Веры Bunina, Николаевны, они Murontseva очень Bunina, часто estaba en un рассматриваются matrimonio как feliz con документы, Iván, но к ее se fueron собственным al pueblo, мемуариям viajaron тоже mucho, как бы было después совершенно неоднозначное fueron juntos отношение. a ver a Gorky en Поэтому Capri y как Vera бы habla mucho вот de если cómo вы Gorky читаете todos los воспоминания, días мне кажется, les mandaba una стоит invitación делать определенную especial скидку para на que то, juntas кто pudieran comer отзывается o о дневнике almorzar. Бунина, кто отзывается о Gorky дневнике Веры estaba viviendo en Николаевны, este как lugar это tan вот bonito трансформируется. y То есть вот muchos escritores ничего, lo visitaban получается, nельзя ahí. Por ejemplo, Nina мерить на самом деле, Berberova, хотя все документы вроде бы зафиксированы. y Но donde вот Вера pues Николаевна por Муромцева supuesto Бунина, estaba su esposa María у Benkendorf, них aquellos счастливый encuentros брак, они уезжают в también деревню, tenían su expresión en они los очень много diarios, путешествуют, они pero вместе Gorky потом habló уезжают к Горькому на cosas дачу. diferentes Вера sobre la Николаевна очень narrativa de Bunin подробно cuando рассказывает, как Bunin hubiera Горький emigrado. Muchos каждый день partidarios присылает им del особые régimen приглашения для того, soviético чтобы querían que fuera они Gorky quien вместе recibiera el обедали. premio Nobel, Горький no Bunin. занимает вот эту территорию Entonces, очень alrededor de su красиво, очень много туда relación приезжают también habría многие, una mitología очень especial. многие разные Entonces, hablando писатели, de la где obra, бывает Нина ¿cuáles son las Берова, где obras бывает Нина famosas de Берберова, Bunin? где bывает, собственно, Por и supuesto, la novela La vida de его Arsenio, супруга es como Мария una novela Бенкендорф-Муромцева. larga То есть con muchas вот эти partes, совместные встречи, escrita они con un lenguaje тоже muy обязательно maduro, фиксируются, но Горький intenso. Novelas достаточно cortas, жестко потом Sequedal отзывался y о La ходе aldea, жизни, son как бы novelas Бунина, cortas y no когда он relatos. Ahí se уехал habla con на mucho постоянную detalle sobre la эмиграцию. vida del pueblo que está Огромное pasando en количество los pueblos приверженцев rusos. Y советского uno se sumerge en строя el folclore. хотели, чтобы именно Горький Ahí no hay получил nada de Нобелевскую премию, а romanticismo. никак не Sin Бунин. embargo, То есть con mucho вокруг detalle, вот de их hecho, взаимоотношений se тоже cuenta будет todo, de, складываться por ejemplo, de cómo определенная мифология. nacen unas И вот hijas как бы muertas говоря a о una de las творчестве, personajes. какие De esto se habló con известные mucho detalle, произведения o como una jauría Ивана de Бунина. perros Ну, во-первых, это atacaba a un роман «Жизнь gitano Арсеньева». Это que такая había удивительная повесть violado a una muchacha. во многих Entonces, cosas частях, muy написанная очень зрелым desagradables, таким pero con богатым tanto языком. detalle que Это uno повесть se sumerge en la «Суходол и sensación деревня», de un pueblo, который не fuera рассказы, а ruso o de повести. И там alguna otra очень nación. El premio подробно Nobel que рассказано recibió как бы Bunin вот о жизни dеревни, о том, что fue con la происходит в деревне. fórmula Вы por погружаетесь la вот в этот glorificación фольклор detallada de la сложности. Там нет descripción de la никаких vida вот таких rusa, una романтических contribución описаний. muy Там очень grande en la подробно literatura rusa. El amor рассказано, de Mitya, собственно, все relatos del рассказано Señor de даже то, San как Francisco, el aliento мертвые ligero, las девушки, manzanas у кого Antónoca, вырождаются у одной diarios, из los diarios героинь. Рассказано о malditos, том, el как golpe de calor y свора la собак colección Las напала Alamedas Oscuras. на He цыгана, escogido varias de sus obras, который por ejemplo, El Señor de совратил San Francisco, девушку. То есть вот que fue такие escrito en не совсем лицеприятные вещи, они 1914-15, описаны до такой степени cuando estaba подробно, что recién вы погружаетесь empezando в la Primera Guerra ощущение Mundial. русской Bunin любой se fue a другой деревни. París Нобелевская премия, которой Иван Бунин стал лауреатом, вот a эта través de Нобелевская премия, Belgrado. там тоже будет Él оговорка emigró о том, en что вы получаете эту 1920, премию o за sea, durante la Primera исполнение и Guerra Mundial детальное todavía estaba en описание Rusia, pero русского viajaba быта. mucho. То есть Antes это de su очень большой exilio вклад в definitivo историю también русской viajaba por литературы. Имите на Europa, por любовь. el Oriente, Рассказы «Господин из junto con Сан-Франциско», Vera, «Легкое дыхание», «Антоновские veía los яблоки», paisajes дневниковые записи magníficos «Окаянные дни», orientales, se рассказ estaba «Солнечные sumergiendo en la удары», belleza сборник del Oriente y рассказов otras «Темные аллеи». Ну culturas. вот
Entonces, El Señor de San Некоторые Francisco es un произведения, например, relato donde la "Господин acción tomó Сан-Франциско", мы parte можем en un vapor, 14-15 en год, un то barco есть это время только muy, muy начинается grande como Titanic, ам, y hay un война, norteamericano Первая rico мировая que no война. sabe qué es Бунин lo que le espera. уезжает Y lo que le в espera es Париж la muerte. En algún momento через simplemente caerá muerto. Todo el relato está dedicado a lo que Белград. es la Он muerte. уезжает в 20 году, то есть Entonces Бунин Bunin находится в escribe России, sobre но он очень qué много es una путешествует. persona И y до qué son своей los постоянной elementos de la иммиграции он naturaleza. Y путешествует todo esto se ve como по una Европе, metáfora он con el fondo de путешествует aquel на barco, como si una восток. persona Они fuera un вместе barco, с un grano de Ниной arena. Y Николаевной lo вот único эти que separa замечательные al пейзажи elemento восточные, он y la тоже погружается persona как раз es в un límite красоты muy, muy этих tenue. пейзажей, Aquella этих persona, el señor de San возможных Francisco, других cuando культур. duerme por И la вот noche «Господин из y Сан-Франциско» — siente это рассказ, cómo который baten происходит в las Парадизе. olas Это такой «Титаник», contra прямо los lados del описывают barco, usted ve a пароход. muchos personajes que Там están en есть el очень relato. La богатый sensación de la человек, muerte американец, который siempre va a собственно estar не contrastado знает con о la том, что его sensación de la ждет, vida. а En ждет este его sentido, смерть. el В какой-то Señor de San момент он Francisco просто es un упадет и просто ejemplo скончается. brillante И de la весь рассказ descripción de la посвящен muerte тому, y de что la такое eternidad. смерть. Вот Бунин El пишет о acercamiento том, de la что vida такое humana a lo человек que и что va a такое ser en el стихия. más И allá y lo самое que había интересное, что это sido показано вот antes del как nacimiento. метафора Ya на habíamos фоне hablado этого en cuanto a корабля, потому что Nabucco que человек — para un это escritor корабль, ruso маленькая es песчинка. súper И единственное, importante что la отделяет descripción человека от de la стихии, это тонкая eternidad, la перегородка. Вот этот comprensión de que una persona господин viene из de alguna parte y Сан-Франциско, va a alguna parte. когда он Y a lo стоит largo de la в воде, он vida ощущает, как бьются, как siente стучат el волны aliento de о lo корабль, eterno. о Para массивный muchos escritores, остров por ejemplo, корабля. И вы James видите Joyce, многих героев, которые existe el появляются. concepto И de la вот это epifanía. ощущение Para muchos смерти, otros autores оно también, lo обязательно divino, в que de контрасте с repente ощущением жизни. То есть se, вот здесь, se ve, конечно, se господин hace из visible, Сан-Франциско — это lo блестящий trascendental, пример не que se hace только visible. описания смерти, это Para блестящее Dostoyevsky, para описание Nabokov, вечности. Вот это la sensación del соприкосновение Dios siempre va a человеческой ser muy жизни importante. с тем, Entonces, что el Señor будет de San потом, Francisco es la с тем, quinta что esencia de la было sensación de до eternidad рождения. Мы с вами говорили в plasmada связи с Набоковым, en la imagen del что océano. для Cuando estaba leyendo русского aquel relato, hay писателя muchas descripciones de огромное la muerte en todas значение sus expresiones. будет Y el final описание, что mismo, такое cuando el señor de San вечность. То есть Francisco, que es un важное понимание empresario того, muy что человек rico, откуда-то cuando lo приходит, ponen откуда-то en la caja, уходит, и nadie с quiere течением saber de жизни que hay un он cadáver en el ощущает barco. соприкосновение с Entonces этим lo вечным в pone различных en la ситуациях. bodega porque la Многие gente del писатели, barco для no quiere Джеймс Джойса, viajar con el например, cadáver a bordo. английского Y писателя, después есть такое lo понятие sacan эпифании. y Для otra очень vez многих de писателей. То manera есть clandestina lo божественное ponen en el было barco. вдруг заметно. Y la Вот vida как бы sigue y соприкосновение с la persona Вселенной. no hace que le va a pasar Для en el Ивана momento Бунина, siguiente. для Cuando llega la Набокова, muerte, las для cosas cambian de manera Достоевского вот это abrupta. La ощущение sensación Бога de la обязательно vida, будет la присутствовать. И вот «Господин из sensación, Сан-Франциско» — это такая por квинтэссенция un lado, de ощущения la pasión de la вечности. vida humana, de Вечность — это su океан, это corporeidad, стихия. que se И это plasma en очень el длительный. cuerpo Вот я, готовясь к вам, femenino я o en las слушала и descripciones del читала paisaje. Y этот por рассказ. otro Там очень lado, много la esencia различных esta описаний. final, Там вот que эта una смерть во всех persona con своих toda su проявлениях. И humanidad самый se va para el конец, otro когда mundo. этот Bunin lo господин из sintió de manera Сан-Франциско, такой asombrosa преуспевающий, y por когда tanto его кладут в es гроб, tan никто не bonita хочет su narrativa. осознавать, что Otro он умер relato вместе с del ними. que То me есть его gustaría прячет, этот hablar, гроб прячет, потому что люди, которые отдыхают bueno, в этом городе, они совсем не cronológicamente хотят знать, son como что si fueran вместе с sus ними исчезнет diarios, los días друг. И malditos. потом он Trata del его año высаживают, 1917. и En потом general, снова ночью бросят на se корабль. То есть publican вот эта en los años жизнь, которая течет, человек не 1918 o представляет, что 20, с ним pero будет hablan de в следующий момент. acontecimientos И más потом, когда viejos. смерть Los настигает, días все malditos son la разворачивается, descripción de lo que течет pasa совершенно con el fondo по-другому. de Вот la это eternidad. Es una ощущение жизни, narrativa вот это muy amarga ощущение sobre todos los días de la каждоминутной, revolución, с одной igual que стороны, los страсти diarios de человеческой Hippius, жизни, и igual que de оптимизм, otros muchos который escritores. Los воплощается días и в malditos женском теле, и es в описаниях una пейзажа, crónica llena и de вот этот конечный как бы incomprensión, no сумер, del что odio, человек со sino всей de la своей древностью negación уходит в этот другой absoluta мир. Вот de это lo que estaba потрясающе Буниным pasando durante la прочувствовано, y revolución. этим он, Escogí un fragmento. конечно, Llegué a San Petersburgo, salí del невероятно vagón, красив, seguí por la красивый его estación y проза. parecía que Другой San рассказ, Petersburgo la vida о era ком я más хотела horrible que вам Moscú, había más gente que no рассказать, conocía qué tenía вот que по hacer хронологии y это не que рассказ, это все-таки merodeaba sin военные ningún дни, objetivo это por la 17-й estación. год, Salí al оккупационные дни porche para захватывают. Мы здесь alquilar опять una в carroza больший период, как бы с y el 17 по carrocero период tampoco 18 sabía si 20 год, и llevarme все o это no более llevarme, qué ранние precio события. poner. Es
como si las И personas estuvieran постоянные absolutamente и perdidas. это Era típico. описание то, что происходит,
подходит на para фоне этой lo que вечности. siguió Это después de la удивительно revolución. горькое Bunin повествование no каждой как бы дне rechazó революции, так что absolutamente la не revolución, a берите на diferencia это del bloque, Гиппиус, sí так же, как очень intentó многие писатели фиксировали. aceptarla y Покаянные aquella дни — fuerza это irracional, полное como él era una непонимание, persona muy clásico, ненависти, le а вот repugnaba. констатация Cuando vaya a llegar en отрицания mi conferencia того, hasta что París, te voy a происходит hablar de в una революции. historia Вот personal я mía, выбрала один marcada отрывок. por Я приехал Bunin в Петербург, en los вышел из días вагона, malditos пошел по вокзалу здесь, que Петербург. fueron Было publicados en еще París. страшнее, чем в Y ahí Москве. hay varios Как будто detalles de la еще vida больше народу, parisina, совершенно не están знающего, что presentes. ему делать, и совершенно бессмысленно шатавшегося по всем вокзальным помещениям. Luego, Я вышел на крыльцо, чтобы взять uno de извозчика. los Извозчик даже relatos не más знал, что ему famosos, делать. más Вести или не logrados, вести, и не знал, какую назначить цену. Вот это después абсолютная del Señor de San потерянность, да, Francisco. абсолютная потерянность, Bueno, vamos a которая citarlo también свойственна antes de pasar al тому, aliento ligero. что Nadie было, sabía как бы вот ni последовало que за aquella pareja ya революцией. se То есть había Бунин aburrido абсолютно не de понимал fingir su революции tortura так, как пытался divina ее con la принять Блок. música И desvergonzada y вот triste, y эта nadie sabía иррациональная que había сила, debajo de она ellos, en el вызывала fondo de la Бунина bodega oscura, как в junto публицистике, con как в los классике, subsuelos совершенное oscuros отвращение. del Вот я barco когда que дойду до superaba la Парижа, я буду вам oscuridad, el рассказывать, что océano у меня y даже la личная tormenta de такая la есть nieve. история, она Entonces, el tema de la отмечена muerte y de la Иваном eternidad. Буниным Los sueños de Chang, покаянных днях, потому что он продолжал 1916. как бы вот Otro об этом relato, издавалось в Париже, más o menos de la вот, misma и época, там los некоторые albores de la детали парижской Revolución жизни de тоже 1917. Los sueños de воссозданы. Chang es una И historia вот muy далее conmovedora sobre un capitán y su perro, muy одно из leal самых a su dueño. El ярких capitán que lleva mucho рассказов, tiempo bebiendo, вот sufriendo, этап, hablando de la mujer que no es capaz de amarlo, pero que господин también Сан-Франциско, это я se tortura перед por тем, la как sed del перейти к amor. горькому Y дыханию, Chang, el perro, que le es одну muy leal прочитаю a su фразу. dueño. И никто не знал, Y никому, что luego, уже cuando el давно dueño se наскучило muere, этой Chang паре comprende притворно мучиться por su своей intuición блаженной мукой perruna под бесстыдно грустную музыку. Не того, что que стоит eso es la muerte глубоко под ними, y на que дне el темного amo, трюма, в que соседстве es с el ser мрачными и знойными más неграми querido para мировых, él, no va a estar тяжко ya junto a одолевавшего él, мрака aquel и ада capitán Богу. Вот que его bebe перечисление y этих que богов ama Гранд-Вью. Вот это тема a una океана, mujer. тема Entonces, вечности, a тема través de este смерти. perro se transmite la Сны Чанга — sensación de la это eternidad, 16-й год, porque el это autor приблизительно то же nos время, то есть dice это con las преддверие palabras de un perro революции que existe no solamente la verdad que 17 vemos todos года. los Сны días, Чанга очень hay una трогательная verdad история о tercera. Chang, капитане dice él con и angustia, собаке, inclinándose, который Chang, очень ¿qué предан tienes? своему Y капитану. tocando con la Капитан, mano который все время temblorosa пьет, la cabeza de страдает, Chang, se inclina рассказывает aún о más женщине, y которая, sus ojos llenos de которая не lágrimas se способна encuentran любить, en tanto которая amor всю жизнь hacia мучается uno al жаждой otro любви. Вот que такую todo историю нам Chang создает. grita И sin Чан, palabras который hacia el безумно mundo. предан, Ay, no, existe en el безумно mundo предан otra verdad, своему la tercera хозяину. verdad Потом, que yo no когда conozco. Esa es la verdad хозяин de la умирает, Чан eternidad, que понимает no puede каким-то ser вот своим explicada por un отцовским hombre. чутьем собачьим. Solamente lo puedes Он sentir a través del ощущает, amor, что a través de la это muerte y el смерть, и acercamiento a la что с nим muerte. Es больше не algo будет его que no es sometible a самого la близкого explicación человека, этого racional. Es пьющего un relato muy капитана, famoso de Bunin. этого El aliento ligero, una любящего de las ту cumbres de женщину la obra de Bunin, человека. И вот через эту собаку 1916 también. передается Es ощущение una obra э, magnífica ощущение вечности, porque потому что tiene автор una historia говорит interesante, нам eso es lo словами primero. собаки, что Y есть en не segundo только вот эта lugar правда, es которую мы видим каждый день, algo и есть не только que та tiene правда, que эти nos muestra эти el cambio del estilo del Чанг autor. тревожный ¿Qué es el говорит, cambio он del наклоняясь к estilo? Чангу. El Чанг siglo встал с собой XIX и, es el siglo por коснувшись un lado del romanticismo y por el lado дрожащей del головы realismo. Es Чанга, la наклоняется narrativa, еще la ниже, narración и en глаза tercera их полные persona. слез встречаются в такой Los любвеобильной, как бы acontecimientos все son существо mostrados de Чанга manera беззвучно кричит objetiva, no hay всему ninguna миру: ах, innovaciones нет, del нет, estilo, есть, есть solamente el еще siglo какая-то XX con su неведомая modernismo третья trae la правда. Вот эта forma a la третья literatura. правда — это No es правда tan о importante qué es вечности. lo que dice el Это escritor, правда, sino la которую manera de человек не decirlo. может Entonces, Bunin объяснить. И escribe это может un почувствовать cuento sobre una человек muchacha, Olga посредством любви, Michelska, que es un посредством poco смерти и frívola. приближения к Se смерти. Но это permite то, что frivolidades. не Ella es una поддается niña escolar, tiene рациональному un объяснению. Вот romance, это por очень ejemplo, con el hermano de тоже su сильный, maestra. известный рассказ Ивана Y Бунина. ella es «Легкое дыхание» — это, конечно, одно из самых ярких coqueta, произведений
y В después la 1916 году. mata de un Это tiro un яркое oficial en la произведение, estación de потому что, trenes, en un во-первых, andén. там очень Su vida termina de яркая manera история, terrible, а pero во-вторых, también это está яркое el personaje произведение, de la потому maestra de что escuela que está там observando a как aquella бы Olga налицо y смена cuando писательского resulta стиля. que А ella ha вообще, что muerto de una такое manera tan смена horrible, писательского стиля? la maestra XIX empieza a век — это век, visitar su tumba с одной стороны, и y романтизма, es и como si fuera реализма, un так culto. называемого. То есть это Esta нарратив, maestra который admira пишется от третьего las лица. ideas un poco raras, Там события передаются pero es объективно, que a través там нет de este никаких relato, инноваций con в sus стиле. И только acontecimientos tan 20 век модернизм, по horrendos y большому una счету, ciudad tan привносит horrenda какую-то que está форму в descrita ahí, литературное творчество. То de есть pronto не viene так важно, el что писатель aliento de говорит, а aquella очень важно, muchacha. как он это Es говорит. como si la Вот Бунин maestra, пишет pero cada рассказ о persona en девушке realidad, Ольге Мещерской, sintiera este которая aliento, lo очень femenino que se привольная. Вот transmite она no a себе través de las позволяет palabras, sino a привольность, través del она в aliento. школе El потом у них aliento de la начинаются muchacha sale такие volando de ранние las páginas взаимоотношения, в том de числе с aquel главной relato. своей El crítico учительницей. Vygotsky escribe que Вот. no importa И la она historia, el такая Bunin, no importa la trama, бесшабашная, sino lo без que importa царя es в la голове, forma. Está escrito de конкретно. manera И потом que ее в uno конце siente концов el aliento de застреливает Olga. на Vygotsky перроне escribe, офицер. То есть ее de жизнь hecho, que la historia конечно es tan importante страшная. И вообще ее como la жизненный путь, он forma, el ужасный. Но contraste, la там вводится еще tensión такой entre lo que персонаж, está как escrito школьная y cómo está учительница, escrito которая es lo que наблюдает за hace этой Олечкой una obra Мещерской. Когда maestra de un relato de оказывается, что bullying, Олечка Мещерская y lo que погибла lo так hace muy страшно, так в innovador. молодом возрасте, эта El relato учительница начинает ходить termina на ее могилу con las palabras и famosas делает из этого определенного рода cuando культ. То есть вот такая учительница, которая se восхищается, habla de que восторгается Olga какими-то странными decía идеями. cuando estaba viva, Но decía дело в том, de lo что que era la этот belleza рассказ о femenina. таких En un страшных libro de mi событиях papá, человеческой жизни, y такого entonces страшного empieza города, este как это показано, monólogo tan вдруг magnífico, en проступает un libro дыхание de mi этой papá que девочки. tenía muchos Dыхание этой libros девочки cómicos y его слышит словно se decía учительница, но cómo это услышит каждый tenía que человек. Вот ser la такая belleza вечная de la mujer, женственность, tantas cosas que которая uno no puede передается не recordar. Por словами, а в ejemplo, дыхании los этой девочки, ojos которая negros y впахивается, ardientes como el стараясь это alquitrán, así se произведение. Вот decía, ardientes como исследователь el alquitrán, Выготский, критик, он pestañas пишет negras очень como la подробно, noche, что rubor, неважно, какая история там у una Бунина, а cintura важно, fina, а, unos как brazos это más largos de lo normal, más написано largos de lo так, чтобы normal, unas ощущается pantorrillas дыхание redondas, этой rodillas девочки. Но color Выготский, nácar, правда, пишет, что у Бунина hombros одинаково caídos. Yo me aprendí важна muchas и cosas de сама memorias, pero история, и ¿sabes то, lo que как es lo más написано. То есть importante? вот El aliento совмещение, ligero. Y yo контраст, sí que lo tengo. напряжение Oye, como между estoy тем, о чем respirando, a que написано, sí lo и tengo. как Y ahora написано. este Вот это делает aliento из ligero otra произведения vez se совершенно disipó en el такое mundo, en este потрясающее, cielo nublado, как en бы este viento новшество в frío de la литературе. primavera. Entonces no importa Произведение de qué manera murió заканчивается aquella вот muchacha, lo этими importante es que знаменитыми quedó la belleza de su словами, feminidad. когда Entonces muchos críticos profesionales hablan рассказывается, как бы de рассказывается о том, que este что relato Олечка es Мещерская la obra говорила. Она maestra в какой-то момент absoluta de говорила, Bunin. Uno se рассуждала, enamora вот что такое inmediatamente de este женская texto, красота. Она говорила, es muy я в tenso, одной es папиной como si fuera книге, corrientes и начинается dentro потрясающая проза, del вы как texto, дышите. Я в одной y es la папиной sensación que te книге, dejan todos sus у него personajes. много старинных Otro сплетен, relato, El книги golpe de врача. calor de Какая красота должна 1925, быть у Nikita женщины. Mikhalkov Там, poнимаете, hizo una столько película a рассказывают, base что de всего aquel не relato, помню. una Что, конечно, adaptación, черные, bueno, combinó кипящие varios. смолой глаза. En Ей general, так и написано, кипящие es смолой. bastante difícil Черные, как relatar ночь на снится, una obra нежно de играющий Bunin. румянец, Hay críticos тонкий profesionales que стан, se по длине dedican a обыкновенного aquello. руки, понимаешь, длине Yo soy una de estas обыкновенного. críticas. Маленькая ножка, в меру большая La грудь, historia es правильно que округлённая una голова, колено señora цвета es seducida y раковины, tiene que богатые morir, la плечи. verdad. Я многое почти Los наизусть que выучила, dicen так все это верно. Но главное, que знаешь Bunin no что? debería cantar Легкое la belleza del дыхание, а ведь cuerpo оно у femenino, меня есть. tienen Вы un poco de послушайте, как я razón, вздыхаю, pero ведь lo hace правда de manera есть. tan linda Теперь это легкое que uno дыхание снова cae рассеялось в en la мире, в этом облачном sensación, небе, в этом en esta холодном actitud hacia la весеннем belleza ветре. del Вот cuerpo выпорхнуло, ах, femenino, вот y ее не esto, стало. y Неважно, как entonces las ее нет críticas стало, ya no осталась вот importan. эта La красота sensación del ее golpe de calor, que es el женственности. amor, Огромное cuando los количество естественных personajes специалистов, bajan de не un barco, специалистов, говорят о van a том, un что это hotel, самое una яркое noche de amor que произведение sigue. Ивана Бунина. Вы его Entonces, просто ¿cómo любите, вы puede его влюбляетесь. compaginarse la Оно sensación de очень lo erótico y la неоднозначное по pureza? структуре, там разные La напряжения, прямо токи combinación de проходят una от этой mujer y истории, una от niña es algo que описания, от atrae, que этой странной seduce, классной дамы, que от всех этих pierde a una persona y a la действующих лиц, vez nos которые deja un участвуют. vago de Другой tristeza. яркий
El golpe de calor es a la vez la в desesperación, 25 года Дмитрий porque una Михалков mujer снял casada этот фильм, где que он con la совместил que sucede различные toda esa рассказы. И historia вот tan loca основная tiene que история irse, y la sensación Бунина очень de сложно, que la наверное, пересказывать, separación потому va a что traer un вот критики, vacío есть определенные sin критики, fin. которые Es algo que no этим se puede занимаются. transmitir por Нам las с вами palabras, en cambio обычно, Bunin sí lo logra. Bueno, un я думаю, pequeño такой fragmento. De aquella более-менее manera история, да, ligera что volvió al hotel. дама как Algo бы había совращена и cambiado. все, и должна Entonces погибнуть. él То есть, по despide большому a счету, aquella действительно, señora, те, кто ella dice que говорят, se что va sola, там no живет, quiere estropear успевает nada к más, красоту tienen que женского тела, как это separarse y él прекрасно, vuelve они al немножко hotel. правы. Но La дело в том, что habitación на sin самом ella le деле так parecía muy красиво, мы diferente. настолько в эти дни Estaba todavía освобождения llena de ella y заваливаемся, vacía. там Era вот raro. эта красота Todavía olía a физического su colonia этого buena отношения inglesa. перекрывает Todavía все estaba en la возможные bandeja другие su taza критические sin замечания. То terminar есть y ella misma ya no вот это estaba. ощущение Entonces el солнечного corazón удара del любви, да, alférez когда они сходят, se герои с compungió con tanta парохода и ternura que отправляются se в apresuró a юбилированные encender un комнаты, cigarro y ночь hizo любви, varios pasos которая por за la этим habitación. следует. И вот как Apartó la совместить это sopa de la ощущение moacha, эротизма pidió un и café negro, чистоты, да, empezó a вот это fumar y совмещение pensar con девочки tensión. и ¿Ahora qué va a женщины, hacer? то, что ¿Cómo безумно deshacerse привлекает, de este amor tan совращает, губит inesperado? и одновременно Pero оставляет вот sentía con эту mucha viveza que era imposible легкую deshacerse. грусть. И Se levantó de солнечный nuevo, удар, tomó el вот это gorro y la отчаяние, fusta y preguntando dónde estaba el ощущение того, correos, что замужняя caminó ahí женщина, rápido с которой con una оказалась такая удивительная frase близость, она lista del должна telegrama. уехать, Desde и este momento, toda mi абсолютное vida le ощущение того, pertenece a что usted y está это en su potestad расставание принесет hasta mi невероятную muerte. пустоту. Вот это ¿Cómo puede передать transmitirse esta невозможно sensación del словами, но amor? Бунину это Bunin habla del удается. Вот amor, de la небольшой pasión, отрывок ¿cómo для puede того, чтобы вы transmitirse por la как-то palabra? почувствовали, да, так же No легко tanto и свободно describe a la возвратился mujer он в como гостиницу, la потому что что-то sensación de уже la изменилось. Вот он desesperación ее después de que провожает, она ella ему se говорит, fue. El olor что en la будет одна, habitación, он не las хочет ничего acciones больше портить, они должны distraídas del расстаться, и вот он hombre. возвращается в эту Bueno, un гостиницу, fragmento de но la без нее adaptación показался de каким-то Nikita совсем Mikhalkov, другим, que es muy чем famosa. был при ней. Он был еще полон ею и пуст. Это было странно. Еще пахло ее хорошим английским одеколоном. Еще стояла на подносе ее недопитая чашка, а ее уже не было. И сердце поручика вдруг сжалось такой нежностью, что поручик поспешил закурить и несколько раз прошелся взад и вперед по комнате. Он отодвинул от себя ботвинью, спросил черного кофе и стал курить и напряженно думать, что же теперь делать ему, как избавиться от этой внезапной неожиданной Otro любви. relato, muy Но diferente, de избавиться он это estilo muy чувствовал distinto, слишком живо, было невозможно. И он вдруг опять быстро встал, взял pero картуз Bunin muchas veces и utiliza estos стек и temas. Es спросив, el где relato La почта, Noche de торопливо пошел туда 1925. с уже Otra готовой в vez se голове habla de lo фразой que es телеграммы. el Отныне вся acercamiento моя a жизнь la на небе до realidad, гроба que es ваша, в rozar la вашей eternidad. власти. Вот как El передать autor, más bien el вот это narrador, habla de lo que es ощущение sentir любви. la Да? vida Бунин hasta пишет el о любви, límite, Бунин пишет о sentir el страсти, deseo как de это передать quedarse en la vida y vivir una посредством слов, vida посредством того, llena. что Aquí он viene otra vez el описывает не suspiro de la как vida, эту el женщину, а он описывает susurro de una ощущение ola que отчаяния после viene того, как она a la уехала. orilla, y Тот запах, después un который movimiento ligero остается del aire, в la комнате, frescura те del свои mar, el olor de las несуразные flores. действия, и Y тот me крик отчаяния, despierto y который veo бывает alrededor y снова me и немножечко levanto bajo del Никиты balcón Михалкова y экранизация camino хотела бы haciendo sonar los повторить guijarros por el jardín. известную. Después corro por la cuesta, camino por la arena y sumerjo mis manos en el agua y el agua se enciende con miríades de gotas. Todavía no es mi hora. Todavía existe algo que es más fuerte que todas mis reflexiones. Todavía esta profundidad de las aguas es tan deseable para mí como una mujer. Dios mío, déjame vivir un poco más. La colección Las Alamedas Oscuras de 1937-1944, unos Мой relatos muy, рассказ muy совсем в bonitos. другом Yo tengo стиле, varios favoritos, por ejemplo, Tanya, но es много la historia de содержательный, un какой-то terrateniente que традиционный igual que таким Iván образом. Bunin Это рассказ vivió mucho en 1925 los года. hoteles, Там вот тоже viajó por такое las обсуждение, ciudades, что vivió en casas такое de sus amigos, entonces una persona прикосновение que de hecho no действительно, tiene что casa llega a такое un pueblo
Y una sirvienta joven, que se llama Tania, una muchacha, Автор-повествователь entra en su habitación cuando ella está dormida. Ella se ее despierta пределах, de ощутив horror желание cuando остаться в lo этой ve. жизни, Es жить una historia полной жизнью. increíble porque Но después se вот он опять enamora, этот lo вздох, espera, вздох sufre. жизни, шорох, накатившийся на берег Es разлившейся algo, волны. un И amor за ним опять lleno de легкое движение erotismo, воздуха, морской de свежести, transparencia. запаха Después цветов. Я ella точно sufre прозреваю. mucho y Я le dice, оглядываюсь кругом и me встаю. Я usó сбегаю с en балкона, vano, иду, me va быстро a палькой по abandonar. саду Pero и вот él le бегу вниз dice с que обрыва. va Я a иду venir otra близко, vez сажусь para у todo el самого края verano y воды, с juntos van упоением погружаю a ir a la руки, estación como мгновенно antes. Y ella загораясь le dice, ¿quién me va a воспоминанием dejar ir? Mi светящихся reputación капель está perdida. несметных Pero le воз. promete Нет, cosas, еще не dice, no настал puedo мой casarme con срок. ella porque yo no Еще tengo есть casa, нечто, что pero te сильнее promete que no всех me va a моих casar чувствований. nunca, pero Еще voy когда ночным a llegar otra vez инструментом en мне verano y эта no viene. водная ночная Es лодка. Боже, algo que te оставь parte el меня, corazón al Боже, leer оставь меня, да. este amor, Дай esta мне еще раз confianza, жить este на cuerpo этой femenino земле. increíble А, que, que conoce por Огромная primera vez el репис, мой amor, 44-й está год, descrito de una manera tan невероятное курсовое bella произведение. Вот несколько таких que no tiene дополнила sentido рассказов, escribirlo con моих otras самых palabras. любимых, Por la Таня. noche se dormía y se Таня — despertaba, si se это atrevería a ni venir. La история oscuridad de la такого casa, el ruido помещика, de который aquella также, как и oscuridad, las другой, не очень contraventanas много жил. temblorosas, На юбилейном oídos en el horno. De сидит repente, тепло, con miedo, se гроза, он живет у despertó, no друзей. la То есть oyó, создает no такое se чувство, когда podía просто тебя oír нет por su дома. cuidado И con que он andaba en la приезжает в oscuridad. деревню Entonces no oyó, и sino sintió que ella падает и invisible ya смотрит estaba на cerca него. de la cama И turca y он le alargó уходит los в ту комнату, brazos. когда она Ella se спит. То есть она sumergió просыпается, и callada хотя до debajo пор, de la что он manta y él был oía с nей, como оказался навеки. golpeaba И su corazón, sentía sus невероятная pies история, фríos потому что y она susurraba ждет las его, она palabras очень más старается. calientes que Сначала podía очень encontrar нежная, y pronunciar. невероятная, близкая, такая El полная lunes santo, el эротизма и lunes limpio, прозрения, otro relato, un чувственной любви. А encuentro y потом он después приезжает, и del она sexo, очень de hecho, la страдает. mujer se Она va a un понимает, что, convento, se как mete de она monja, говорит, no его puede seguir понапрасну viviendo en este mundo. Una использовали. pureza llevada a su Вы же límite, меня una бросите. И он tragedia уговаривает, del alma rusa, de la уговаривает, cultura что rusa, обязательно он que no приедет на все лето, reconoce и как бы они un вместе tiempo histórico, поедут как no раньше. acepta И сказал, когда он recibirlo, же меня отпустит с вами, no моя acepta el репутация vicio, no погибла. acepta la И он impureza. обещает ей, Y что Bunin lo нет, describe con я не mucha могу на тебе delicadeza. жениться, La потому что у carta que меня нет recibí дома. dos Я semanas обещаю тебе, я después era никогда не breve, вернусь. un Но обязательно pedido приеду, только cariñoso, не pero приезжай. decidido de То no есть такая esperarla más y no intentar на razrыв buscarla. Yo чувств no и voy a volver a Moscú, voy a ощущений ser novicia y произведение, но вот después a эта lo любовь, mejor вот voy a эта meterme de доверчивость monja. ее, Que это Dios le ее dé fuerzas de женское тело contestarme. абсолютно Es невероятное, inútil которое, prolongar y как бы aumentar впервые nuestra tortura. El познал эту lunes любовь. santo Это настолько красиво es описано, что, la конечно, Semana Santa. как бы вот а, говорить, Y описывать entonces это después de la другими словами caída невозможно. Ну, в общем, viene la засыпал sensación de только que вот fue una засыпал, sola vez, смотрит como me dijo un серпентин sacerdote с ortodoxo, hay Мадонной, una с sola vez en el año cuando Покровской, florecen los трясутся jardines. ставни, La птички pureza то no и te дело deja vivir con завывали. el Вдруг он в страхе pecado, es очнулся, algo descrito услыхал. Услыхать de ее una при manera muy fina преступной por Bunin. осторожности, с которой Galeganskaya, она пробиралась между un этим encuentro маленьким домом, también, нельзя было. un И joven conoce услыхал, a una почувствовал, что muchacha она невидимая уже también muy стоит у joven. плиты. Primero no se Она fija en ella, молча después нырнула la под besa. одеяло. El final es muy Он triste. слышал, как Él стучит se ее entera de сердце, que чувствовал ее ella se había озябшие suicidado босые ноги, sin шептал самые poder горячие soportar слова, su какие только caída. мог Dicen que найти te vas a и Italia. выговорить. Вот Ella, en такая este momento, история. entiende Такой que красивейший no va a рассказ. ser lo Чистый eterno, lo понедельник. suyo. Там Entonces, ¿te vas a встреча, Italia? и Pregunta Galia. потом после Sí, близости ¿por она qué? уходит в монастырь, она не Porque может no больше me has dicho ni жить в una этом palabra. мире. То есть Querías вот такая irte a чистота, escondidas. доведенная до Dios me абсолюта, salve, hoy mismo где iba a llegar y видя decir, frente a mi узкой papá, ¿por души qué no a русской mí, no a культуры, mí a solas? которая No vas не a дает ir a ningún lugar. определенного времени Y yo me enojé de исторического, manera tonta, sí не voy a ir, no признает vas a ir. как бы пороков, не Es tu признает última palabra y нечистоты. Ну después вот он очень это viene la muerte. деликатно описывает. Письмо, полученное мною недели через две Galea после того, toma было кратко, un ласковая, но veneno. твердая просьба не Natalie, ждать ее больше, ah, не пытаться искать меня. ya Из Москвы не después вернусь, pойду de пока la на guerra, послушание, потом, может hubo быть, una решусь на película постриг. en los años Да силой не 80, отвечать una мне. adaptación muy buena. Bесполезно длить и Ahí la увековечивать acción нашу tiene lugar en un чистый pueblo понедельник. también. А чистый El понедельник, чистый четверг — protagonista это joven страстная está неделя. enamorado de dos То mujeres, есть после de вот этого Natalie, que es определенного como si fuera падения идет все inalcanzable, равно y otra que ощущение es вот su этого prima, единения. con quien Как мне сказал tiene один православный sexo. священник,
когда мы это
son como reflejos una de la otra y Вот muchos эта años чистота, después, которая otra vez se позволяет жить encuentra в этой Natalie y dice que no вот había абсолютной amado долгостью a nadie más que Иваном ella. Буниным Desde el punto de писался. vista de la Вот Гарри Ганская, psicoanálisis, тоже очень hay сильнейший unos рассказ, и там тоже aspectos все дальше он generales en la встречает, psicología. молодой Cuando человек una встречает mujer эту ve девушку, a он un hombre, встречает ее, es como si se ну, в doblara, возрасте y сначала cuando не un обращает hombre ve a una на нее mujer, внимания, la потом ее dobla a ella. целует, и Hay dos конец mujeres, очень dos грустный, что он imágenes del узнает, amor что она físico покончила с o собой, del что она не amor выдержала опять-таки своего verdadero que no парня. tiene И nada que ver говорит, con lo на днях в físico. Италию Ahí уезжаешь, она в también какой-то todo момент termina con una muerte, понимает, pero что это igual en el relato y en la путь. Ты в película de какой-то момент televisión в Италию уезжаешь, está muy Сальвадор bien enseñado Галиганская, es да? lo que es el amor, Так что porque el amor что? es un Почему ты не сказал sentimiento мне об этом ни que слова? Хотел provoca lo más тайком bueno y уехать lo к más нам с malo тобой, que как раз tiene Ричи la собирался naturaleza пойти к humana, вам и сказать, ты como понял, escribe Bunin. почему Aquella noche terrible de не relámpagos, наедине? yo Нет, estaba ты ya никуда не enamorado поедешь. Я solamente de по-дурацки ti y вспомнила. no Не tenía otra поеду. Не pasión que la поедешь. pasión más Нет, ты pura говоришь, hacia но ti. поеду. Sí, lo Это твое comprendí con el последнее tiempo, слово? dice Natalie. Sin И embargo, гибель за cuando этим estaba следующая. acordándome de aquellos relámpagos, inmediatamente después del recuerdo de lo que había Галиганская pasado en la понимает, Alameda, я no hay nadie какая como tú en el история. mundo. Натали, Cuando это уже estaba после viendo войны, aquella seda была очень verde известная, y вы tus видите здесь rodillas debajo de изображение, aquella seda, sentía que советская estaba dispuesto a вот morir solamente por 80-х tocarlo годов con los labios. экранизация очень яркая. Там Están presentes los в celos hacia деревне la otra происходит muchacha y también действие, la но sensación de que los главный герой, sentimientos он solamente влюблен están entre los в dos двух женщин. protagonistas. Es algo Он muy влюблен в contradictorio lo que una Натали, persona которая такая desea, недосягаемая, и lo que вторая recibe, кузина, с lo que которой espera en el происходит amor близость. И вот они у него y такими cómo отражениями. И потом, termina el через amor. много лет, он встречает Así Натали, son говорит, las что никого не obras de было, Bunin, кроме тебя. Вот muy такая intensas, muy разная, conmovedoras. расходится эта любовь. Но вот с точки Bunin зрения critica a los психоанализа, когда мы с decadentes, вами говорили, no есть apoya el такие movimiento моменты simbolista общие, психологические, что y когда entonces женщина emigra, смотрит на мужчину, toma la decisión de она irse al как exilio бы junto con себя su esposa, раздваивает. abandonan А Rusia, когда viven en мужчина смотрит París, на женщину, он ее раздваивает. То есть вот здесь siguen две женщины, они viendo как a бы una gran ипостаси. Одна cantidad физической любви, а другая такой истинной de любви, которая escritores даже не rusos, подразумевает músicos физические rusos. какие-то взаимоотношения. Там тоже Es заканчивается una все смертью, vida но настолько muy показано interesante, pero вот muy и в этом pobre, телевизионном фильме, настолько llena рассказ сильный вот об de этой любви, necesidades. о том, что Yo vi такое любовь. Потому что muchos это любовь, exiliados это en París que hablaban то чувство, mucho которое de пробуждает aquello. в человеке все самое Muchos хорошее и все самое aristócratas плохое. Тогда rusos много trabajaban силы como вот этого taxistas. внутреннего Marina стремления. Иван Tsvetaeva Бунин пишет, ты estaba знаешь мою viviendo немощность, en молоденькая, я yo любил уже fui только con тебя un одну. propósito a aquella Другой casa en unas страсти, кроме самой condiciones восторженной и чистой inferiores. страсти к тебе во мне Gipius уже y не было. Merezkovsky a lo mejor Да, я со vivieron un временем poco все поняла. mejor Натали en el говорит. И barrio de все-таки, Passy, когда вдруг cerca del bosque de Boulogne. вспоминала эти Estaba полнейшие Ibunin, чудесные estaban воспоминания Merezkovsky о y том, что Gipios. за час No ты se видел veía город muy pobre, Бали, igual que el hotel donde нигде в мире estábamos нет igual, тебе tampoco se veía подобного. muy Когда я pobre, pero en давеча aquel смотрел на эту momento зеленую eran unas дискуссию на твоей condiciones колени Бали, muy я чувствовал, duras. что Toda la готов aristocracia, умереть за todas aquellas clases соприкосновение к ней privilegiadas губами, только к ней. Но вот resultaron здесь и ревность к marginados. той Y él другой seguía девушке, и ощущение trabajando, того, что trabajaba вот эти mucho чувства только между ними. en Но París. вот они здесь неоднозначны, да, то, что человек хочет, и то, что Vivían получается, una, то, что no в en la любви farándula. человек Pero ожидает, después и empezó la встретить, guerra y durante la каким guerra образом она se fueron заканчивается. al sur Ну de вот Francia, такие a Grasse. произведения яркие, Primero estaban en la произведения очень Villa Belvedere тонущие. y después en la Несмотря на то, Villa что был Jeannette, декадент, en Grasse. Бунин абсолютно не поддерживает символическое Son течение. paisajes muy И вот bonitos Бунин y ahí los уезжает, visitaba принимает решение вместе с Berberova, Верой ahí los Николаевной, visitaba они Surov, покидают que era Россию, su они alumno, живут в y ahí mismo Париже, pasó aquella они historia trágica продолжают de las встречаться с relaciones. огромным Y en algún количеством momento en Francia, Bunin conoció a Galina русских Kuznetsova y Galina представителей, русских Kuznetsova писателей, se музыкантов. hizo su Это alumna очень de яркая жизнь literatura. и очень Ella бедная llevaba жизнь, vestidos жизнь полная azules лишений. claros. Вообще в Ella estaba Париже casada, вот pero cuando я veía a застала Bunin, lo veía con многих la boca abierta, иммигрантов, они очень literalmente. много
много об этом Y entonces él рассказывали. fue seducido por aquella frescura, Люди работали por aquella водителями inmediatez. такси. Entonces ella se mudó para la casa de ellos, Зарабатывали на empezó a хлеб. vivir Марина Цветаева жила в junto con Медоне, очень aquella устала, pareja, специально ездила escribió su к libro этому дому в famoso, El очень diario de бедных Gras, условиях. Зинаида del Гиппиус que и vamos a hablar Бережецкая жили, может быть, чуть la vez лучше. siguiente. Ну, как бы это район Son Пасси, las район descripciones недалеко muy от Луганского poéticas y леса, где люди detalladas de живут. aquella vida lenta Маяковские que estaba жили, что не sucediendo ahí en la выглядит villa очень бедно. Так же, Kuznetsova. как гостиница Оскара Уайльда, она не выглядит очень Esconde las бедно, relaciones que где он жил. tenía Но con Bunin, на тот aunque момент это es были очень sabido que en сложные París ella такие misma условия. То есть вот alquilaba вся эта un apartamento, ella invitaba аристократия a или Bunin. привилегированный класс, Entonces они оказались ella вот как penetra бы, como ну, la tercera изгоями parte dentro de по la большому familia счету. И como он alumna продолжает работать, но работает очень y много. también И в como Париже una cuerda как бы вот amorosa. они Pero no es una historia живут cualquiera, Bunin se такой enamora de не verdad совсем светской жизнью, y а tiene потом mucho начинается amor y война. И вот afecto во время a esa войны joven. La ayuda a уезжают publicar sus poemas, Бунины на юг, influye mucho en su уезжают в narrativa Грасс. y Сначала они живут на вилле los últimos Бельведер, estudios, te потом voy a на hablar algo de вилле esto. Женет. Existe la Это очень correspondencia entre красивое Kuznetsova y такое Berberova. окружение, это очень красивые Kuznetsova, dentro de места. la crítica literaria, Вот, к siempre ним fue приезжает considerada Берберова, к ним приезжает потом Зуров, no Кушбек, muy и там же происходит intelectual. вот эта Los трагическая profesionales история muchas veces взаимоотношений, потому что в какой-то момент во Франции Бунин знакомится с Галиной intentaban Кузнецовой, decir cosas и buenas sobre Галина ella, Кузнецова que era una становится persona его noble o algo así, pero los ученицей contemporáneos литературной. Галина muchas veces la Кузнецова с такие criticaban de голубые manera платья, dura. она замужем, и Entonces она, era буквально, una когда смотрит на Ивана situación Бунина, она буквально bastante смотрит с incomprensible. открытым ртом. То Entonces есть se вот publicó она la correspondencia entre его Kuznetsova y прельщает своей Berberova. такой Y una persona tan sabia непосредственностью, como Berberova свежестью. И Галина resulta que Кузнецова estuvo 20 o 30 приезжает в этот años дом, и она en становится, correspondencia con начинает жить Kuznetsova. вместе с Entonces Бунинами, Kuznetsova sería una persona пишет interesante, свою pero знаменитую sí книгу ocultaba cosas. «Графский дневник», Leí la о correspondencia, которой мы будем, о котором мы будем fue говорить в publicada следующий por Richard раз. Davis y otros estudiosos. El Графский archivo de дневник– Bunin это está en la ciudad de подробные Leeds, en Gran поэтические, Bretaña. очень поэтические описания Su той alumno замедленности, Surov той жизни, después которая происходила. То есть transmitió este Кузнецова archivo a Melissa всячески, Green y Melissa можно Green a сказать, su vez скрывает те взаимоотношения, lo которые у нее есть с entregó a la Буниным, Universidad de Leeds. хотя El archivo известно, de что в Bunin Париже она сама está muy снимает bien квартиру, conservado приглашает y туда está en Бунина, то есть Inglaterra. она La по idea большому de счету entregar вот el archivo de Bunin внедряется a в эту Inglaterra семью fue aprobada en Третий в Rusia качестве ученицы por el académico и в Likhachov качестве вот y fue такого, una historia muy larga. En general, la такой historia de los любовной archivos, струны, но это не que просто aquel какой-то archivo, por ejemplo, вот fue такой ocultado durante la удовольствие guerra y история. llevado de un Бунин по-настоящему apartamento a влюбляется, то есть otro, это es algo muy очень sильная importante. его Pero para las personas que привязанность se к этой ocupen de молодой aquello, me женщине. gustaría expresar la idea de que los profesionales Он en помогает archivos ей son tan печатать pocos статьи, он que помогает se очень сильно permiten воздействовать на ее unas прозу. ideas Ну вот contradictorias. No последнее podemos исследование, hablar буду de я que вам sean muy рассказывать, есть такая objetivos. переписка между Кузнецовой даже и Todas estas Берберовой. historias То есть tienen un poco de Кузнецова вообще с mitología. Galina литературоведения всегда Kuznetsova считалась, ну вот таким не очень tiene que даже ver con aquella historia escandalosa продвинутым как бы que conocemos интеллектуально por parte de персонажем. Vera y por parte de Galina misma. Специалисты Y después ella se hace часто famosa вот gracias a la ее película de даже Dunia Smirnova y de Alexei как Uchittel, El diario de su ну, mujer, en пытаются los они años сказать 90. очень Fue una película súper лицеприятные famosa, вещи, le пытаются gustaba a todo el сказать, mundo. что она Entonces, está muy была presente aquella благородным historia en nuestras человеком, но mentes. Pero no как бы sabemos cuán современники importante очень era para часто Bully. En realidad sí fue muy отзывались о importante ней porque amaba a aquella нелицеприятно, потому joven. что не совсем такая понятная ситуация. И Entonces, вот aquella выделение época вот en el этой sur de переписки Francia между y su actividad Берберовой и conjunta es Кузнецовой, importante такой también. Es мудрой interesante чертой lo que Берберова escribe Nina оказывается в Berbera. 20 Ella los лет visita y переписывается с observa Галиной a Bunin Кузнецовой. То есть, y конечно, su она actitud была hacia Bunin se достаточно transforma bastante, глубоким и интересным como dicen человеком, los но очень profesionales. поэтичным и достаточно Cambia скрытным. Но вот я porque, como se последнюю considera, переписку читала, es también algo изданная muy переписка contradictorio, pero Ричардом sí, los Дэвисом и estudios en очень los archivos многими исследователями, а архив demuestran Бунина que находится в городе Berberova Лидзе в Великобритании. Вот его apoyaba ученик Зуров el потом régimen передал архив alemán. No es que apoyara el Мелиссе nazismo, Грин, pero cuando и los Мелисса alemanes Грин, llegaron a в Francia свою era очередь, algo un передала poco distinto.
Los emigrados me habían contado que los Бунина, franceses он очень escapaban хорошо con la rapidez сохранился, que он no se podían находится в alcanzar. Los Англии. alemanes И llegaron sin ningún идея problema a передать Francia. Los архив rusos que Бунина в estaban en Англию, Francia она была se одобрена dividieron, los в que estaban России, она apoyando la была Unión одобрена Soviética y los que академиком estaban Лихачевым. Это была очень en длительная contra de история. Hitler. Вообще история архивов в Cuando Англии прервали fingieron во время recibir a войны. los Они alemanes, переводили no с es que los одной квартиры на recibieran, другую. tuvieron que Очень hacer важный unas вопрос. Но concesiones. я хотела Aquí le бы voy a узнать leer у de людей, cómo кто Gestapo этим llamó a занимается, Berbera высказать para un такую идею, что interrogatorio те de cómo, специалисты, por которые ejemplo, la занимаются raparon этими en la архивами, их Gestapo. так Y мало, alguien что все consideró que какие-то estaba con идеи, los но alemanes очень y такого esto fuera un спорного pretexto para характера. Bunin de То есть dejar здесь la мы не relación можем con говорить, ella мне porque кажется, о él том, что era это очень muy объективно. То есть эта история, это тоже antifascista мифология y no определенного solamente толка. Поэтому, antifascista, видите, estaba Галина contra todo lo que Кузнецова, estaba pasando. она Entonces, как бы вот su немножко такая crítica de Berbero скандальная también se basa en история, aquel hecho. которая описана Y, Верой Николаевной. pero Она описана no, самой no Галиной. sabemos Она 100%, потом 100% приобретает si en славу realidad благодаря había фильму apoyado el Дуни fascismo. El Смирновой poeta «Алексей Polonsky la Учителя. Дневник его жены». То есть в acusó de 90-е годы aquello, этот фильм pero гремит, он очень mucho de нравится. esto То no есть в está сознании эта история demostrado. очень яркая. Existen Вот. И interpretaciones, existe насколько esta она была problemática. важна для Бунина, она была Aquí les voy важна, a потому что poner он полюбил эту unas молодую citas. El женщину. 15 de И, agosto de конечно, 1927, Bunina вот apuntó времяпрепровождение después de uno de sus encuentros de на Berbero en юге verano en Gracia. Франции и вот эта Estuvo el domingo совместная Berbero. деятельность. Ну вот Es sencilla, bien интересно, educada, Нина muy lista, Берберова, да, no va a Нина decir una Берберова palabra de приезжает, sobra. она Muy interesante наблюдает за para Буниным, observar. Lo va a ее lograr todo lo отношение que к quiera. Бунину сильно Ninguno de sus трансформируется, minutos se va en как vano. говорят специалисты, и Solamente трансформируется, le потому interesa что uno, ser escritora. Y toda su считается, vida ну está это тоже dirigida такой hacia aquel неоднозначный punto. No le момент, но как бы interesa el mundo, ya исследования está в aburrida en архиве показывают, su что casa está en París Нина y todos sus Берберова, intereses están a mí. она No me gusta viajar, то, estoy что cansada de ver, ya hemos называется, visto tantas cosas, hemos поддерживала estado en tantos lugares. Y esto a los немецкий 26 años ya режим. Но está она не harta. поддерживала фашизм. А Y дело в том, что esto que когда es una mujer нацистские insaciable во según su Франции, это была naturaleza. No совершенно es una иная история. descripción muy agradable, Вот que мне digamos. иммигранты рассказывали, что французы бежали так, что их Pero por otro невозможно lado, было догнать, no lo как podemos они llamar бежали. То есть objetivo. Nina немцы Berberoa y безболезненно los вошли во alemanes. Францию. Ella И misma русские, escribe которые жили sobre во las relaciones Франции, con los они alemanes. Me разделились на llamaron тех, a la кто sección rusa de la поддерживал Советский Gestapo. Voy Союз, sola, и те, entro. кто ¿Es usted masona? были No, yo против no soy Гитлера. masona. То есть Aquí dice que когда usted es они masona. Y me якобы alarga el folleto del приняли abogado Pechoren, немцев, masones потом en el приняли немцев, exilio они con вынуждены были decenas de пойти на apellidos. какие-то уступки. Вот я Después вам буду сейчас habla зачитывать, как гестапо de que Берберову ella называет escribió un себя, libro как ее sobre los даже masones, звали uno de sus Голубу. parientes fue Вот. masón, Но pero ella считалось, misma no что es masona тот факт, что она y была как de бы ninguna кто-то manera называл, что tiene она que была ver с con los немцами, то judíos ni это con los послужило masones. Las поводом Ивану descripciones de Бунину qué с ними terrible общаться, потому era что он был estar en la совершенным вот Gestapo. таким Hay recuerdos de que ненавистником le habían rapado la даже не cabeza al фашизма, а cero, того, что algo происходило. muy Poэтому espantoso. вот No era осуждение un campo Берберовой de здесь вот все же на concentración, этом pero факте. sí Но era дело в том, algo что не muy совсем peligroso признан y тот факт, difícil. что Берберова поддерживала En cuanto a los немцев. alemanes, Происходили ¿qué escribe по этому Bunin mismo? Полонского Amigos, обвинения esperamos estar en как París бы el очень 1 de многие. mayo. Это вещи не Felicitaciones por el de совсем Berlín, Mein Kampf. Así однозначно fue su guerra. доказуемые. Ah, si lo Поэтому hubieran как бы captado y lo hubieran llevado por существуют toda эти Europa en una интерпретации, jaula существует de эта hierro. проблематика. Abrazos, Но вот Bunin. я привожу вам Y lo que escribe некоторые Berberova en el записи. 15 cuaderno negro en августа agosto de свой Бодина Бунина 1945. El día записывает 8 fue после mi одной из cumpleaños. летних встреч Con с mucha Берберовой в dificultad Грасе. conseguí media Воскресенье была libra у нас de Берберова. embutido. Проста, мила, Hice воспитана, 12 очень скромный rebanadas de умеренно. pan gris y Зря puse словечко не 12 подвиг. lonchas de Интересный embutido. тип для наблюдения. Mientras Она estaba идет sirviendo со té, los свояком. invitados Все llegaron al рассчитано. comedor. Минута Punin не entró пропадет primero y sin даром. ninguna prisa se comió Она las захочет 12 одной lonchas del мыслью стать embutido. Es un писательницей. И вся episodio жизнь muy у нее famoso. Ustedes se направлена в одну imaginan que había точку. hambre. Ее даже Las визы personas интересуют. estaban Она уже sufriendo de скучает hambre на y юге. Bunin Париж дома. era Все famoso por интереснее. aquello. Ездить Entonces no путешествовать es мне не хочется. algo muy Я устала importable por lo смотреть que escribe телевизор, мы Berbero. уже Por видели. ejemplo, Где только él нет. olió И это в pollo 26 y él лет. le Уже dijo, no voy насытился, a может быть, oler, no va a oler ненасытным, nada en mi ходит casa своей porque жизнью. no Но такое se не совсем crea que aquí se лицеприятное puede servir un pollo malo. описание Берберовой, но Bueno, son тоже оно как detalles бы pequeños, несколько pero sí que предвзятое. hacen Нина una Берберова, да, crítica. и Pero detrás de сначала, aquellas вот как Нина críticas no Берберова está пишет la о comida взаимоотношениях como
tal, sino el светочка. miedo Учила вызов de que русского alguien va a дефиса. colaborar con los Еду alemanes одна, вхожу.
o масонка? Нет, я не масонка. vaya a Госкомнадзор масон. apoyar el Дает мне poder брошюру soviético. адвоката Печорина «Масоны в Había Америке». Там unos como перечислены десятки escándalos фамилий. internos А, entre вот aquellas personas, далее aparte она de las obras рассказывает о bonitas том, que ellas что creaban. Y esto es она lo que está escrito как en бы las книгу memorias. написала о масонах, A но mí me что масонка не bautizaron масон, что она en la никак не масонка и iglesia никак ortodoxa rusa en el не является extranjero ни y mis масонкой, padrinos, ни mi еврейкой. То есть там madrina es такие la descendiente описания о том, directa de насколько это Pushkin. было страшно быть в гестапо. И даже Y él, вот su там mamá, есть más bien dicho, воспоминания, что ей hablaba другой de que после durante этого la guerra очень su marido неоднозначно, le очень había страшные такие prestado un моменты, coche a Bunin y Bunin se lo описания. había То есть это, devuelto. конечно, не концлагерь, но это очень непростые, очень Durante la опасные guerra отношения, которые esto era algo muy importante, установились. un alquiler muy Вот в отношении importante, немцев то, что pero lo пишет сам devolvió no en Путин. Мы, 2 días друзья, como habían надеемся быть в acordado, sino Париже. dentro de 1 2 мая semanas поздравляю с y sin Берлином, gasolina. Майнкамп. Y Как siempre decía воевал, que так, tenía hambre, так его siempre так. decía que tenía Объяснил hambre. Entonces yo Майнкамп, conocí провезли по personalmente a всей las Европе personas que железной conocían a дороги. Bulin. En los Сердечно 10 обнимаю malditos, él ваш describió Иван que, Буткин. que, Вот que даже le Герберова habían пишет prestado уже на aquel тетради coche. No август habla de que lo había 1938 было devuelto мое tarde, рождение. С трудом достала pero es una кофту historia англичанской verdadera. колбасы. Entonces, como Встала и ven, en накрыла París на había стол. una gran tensión Нарезала entre los 12 кусков серого exiliados, se хлеба и положила на них ayudaban, o por 12 ejemplo, se ломтиков quejaban los unos колбасы. de los Гости otros. пришли к Hay 8 mucha crítica en часам. cuanto a Nina Пока я Berberova. разливала чай, гости перешли Ella столовую. misma Бунин вошел criticó первым, mucho a оглядел Bunin бутерброды и y даже se не ponía muy знает, triste опять por las съел cosas один de él. стакан Entonces, las все cartas publicadas 12 кусков колбасы. recientemente nos Но hacen это ver con очень más известный claridad que эпизод. es И вы relaciones представляете, что, contradictorias. A что veces parece люди que голодают. И no valió действительно, la pena Бунин publicar этим и aquellas славился. И cartas. вот Los Берберова archivos описывает, abiertos не совсем de лицеприятно. И Майнкамп Norteamérica y говорил, el что он archivo de Leeds понюхал siguen курицу. publicando Он los сказал, в моем detalles, доме вы ничего нюхать pero не будете. Он говорит, почему не буду? Я no даже me по-французски не gustaría a знаю, как veces нюхают. Он говорит, entrar а в моем de вы не cabeza en будете aquellos нюхать, detalles, потому что не aunque думайте, что hubieran у меня pasado могут 80 покупать años. тухлятину. То Es есть, ну вот algo que такие tiene que ver con las как бы personas cuya мелочи, historia да, es aquí но en unos они paisajes bonitos de определенную Graz. тень Entonces, Galina бросают. Но Kuznetsova опять-таки за этой convive con la familia de los тенью Bunin, это, конечно, не еда, а ayuda боязнь, a что кто-то Bunin a будет publicar sus поддерживать, colecciones, как бы escribir los cuentos коллаборировать с y sucede немцами, и una кто-то tragedia. будет очень Ahí нарочито viene Margarita поддерживать Stepun, es советские la hermana репрессии. То есть del там famoso вот такие filósofo Stepun, внутренние y Galina игры, se enamora de конечно, Margarita, происходят, pero no es que se помимо enamorara. прекрасных произведений, которые создаются. Вот Margarita, они в воспоминаниях и ella, una описываются. señora muy А, Я была в школе, dominante, меня muy крестили fuerte, в русскую y церковь в después Зарубежье, las Бразоля, personas que передали se Андре apoderaron del Бразоль, archivo они de были Galina Kuznetsova, Елена прямой va a прием publicar Путина в la Кремле foto que está ahí abajo a Александры. la А у Андрея derecha. Бразоль была Galina al final de su vida замечательная empezó a мама parecerse и mucho Нанимановна a Бразоль, Margarita. и Y она entonces Galina fue рассказывала, что она во время obligada a войны, dejar aquella ее casa y муж se дал va junto машину con Marga. Бунину, Y como и Бунин aquella вернул era эту judía, машину. Во se время войны это habían было ido огромное con mucho escándalo, pero después такое, tuvieron que venir otra ну, vez y Bunin las aceptó большая porque такая no podía hacer беда. una Он cosa вернул mala эту a ellas. машину, хотя Entonces, como se los обещал за salvara. через 2 Viven дня, todos а вернул juntos, через 2 después недели без ellas se van бензина. a И Alemania тоже y рассказывала, что están все время enterradas говорит, Ванечка casi хочет en la есть, misma Ванечка tumba como голодный. То muchos есть я exiliados видела de aquella людей, época которые встречали y siguen Бунина. И publicando более las того, obras в de окаянных Bunin, днях Бунин вот recolectando las obras de перечислил и Bunin, en этот realidad no se эпизод separan de él. описал как Después ему дали Marga машину. Конечно, не va написал, что он вернул a ее los через 2 Estados недели, Unidos вот, но y ella это tiene правдивая история. То memorias есть, de вы qué видите, в hizo en Париже los Estados были Unidos, очень cómo trabajaba ahí. большое Hay muchos напряжение между detalles, cómo иммигрантами. se Они había помогали друг comprado другу, un они coche y могли Galina жаловаться друг no на друга. То piensa есть en sí вот misma с именем Нины y Берберовой Marga no связано единственное, le за что она permite впоследствии maquillarse o критиковала arreglarse. Бунина. Es una relación Приезжала туда, очень complicada, un расстраивалась. И вот poco датованные demasiado письма недавно, они romanticizada por выплывают la еще directora больше в свет. Smirnova. Es Очень entonces непростые una взаимоотношения, и historia поэтому, мне de un кажется, не derrumbe стоило en этих la письма casa de публиковать, Bunin y чтобы del столько éxodo y de подробностей las relaciones смешивать. raras, Американские архивы открыты, un poco exagerada немецкий архив está все время la atracción mutua de публикует que вот es все эти dos mujeres подробности. Но, конечно, mm, не хотелось бы se в них atraían, совсем yo creo, porque как бы no tenían досконально otra salida, разбираться, porque потому era что, la хотя прошло oportunidad 80 de лет, una все равно это persona débil такая acercarse прерогатива a una persona más fuerte, такой es como lo истории veo. Otra людей. Но вот
очень красивые Historia bastante пейзажи, famosa está украшения. И вот relacionada con Галина Bunin Кузнецова también, es el сосуществовала в hecho de этой que después de семье. la guerra Она van a помогает París Бунину Valentina Serova, actriz famosa, ам, y Konstantin создавать Simonov, свои el poeta, сборники. И y случается как бы intentan следующая de convencer a трагедия, что Bunin para que появляется volviera, фигура Маргариты Степановны, это enumerando a los escritores сестра que ya habían известного regresado a la феминиста Unión Степана. Soviética. И Галина Entonces в ней hablan del destino влюбляется. Но de не дело в том, что Katayev она y otros влюбляется, такая была escritores. дама, Es una которая conversación bien имела очень difícil. такую сильную Bunin доминирующую está силу со своей encantado con стороны. Valentina И Serova, потом те, кто le cae положит muy bien, руки le на Гера, gusta. получивший архив Una Галины actriz Кузнецовой, tan потом будут linda приводить que puede impresionar a un первые hombre. фотографии Entonces восстановленные, está и пишут, encantado что y Simonov Галина к después концу жизни trae стала на desde Марку очень Moscú похожа. То есть вот они как бы muchos сливаются regalos воедино, и Галина вынуждена покинуть этот para дом. Bunin Она покидает вместе с Маргой y Степун durante un дом, а поскольку desayuno Марга еврейка, во hablan de время la войны posibilidad de regresar они a мало того, Rusia. что uезжают со скандалом, потом Pero они снова Bunin просятся al fin y на al cabo родину. no И Бунин vuelve их a принимает, Rusia. потому что он ну, не может поступить хуже. И они какое-то Había unos время destinos продолжают muy жить tristes para las под personas одной que крышей, а regresaban a потом la они Unión уезжают Soviética, в pero Германию. Bunin escapa. Они похоронены De чуть ли не в esto одной le могиле, как prometen очень publicar многие sus obras, le иммигранты за prometen las границей. montañas de oro, Они pero él no acepta. продолжают Y una de las pocas произведения personas que ya Бунина después публиковать, собирать. То есть они regresaron a не Rusia fue Irina расстаются с Буниным. Udоевцева, Потом y какой-то cuando ella момент fue a Марга París, едет в Америку, le тоже есть decían, воспоминания el о том, secretario de как Bunin она le там, dijo que era una что она cualquiera. там делает, как она Unas historias работает. así, unas И много там oportunidades así, porque está подробностей о hablando том, de что Rusia, porque Марга очень todo el боится себе exilio машину, а tenía Галина о себе mucha даже не думает. nostalgia y Галине estaba hablando разрешают de cuánto красить había perdido. лицо, Entonces no прихорашиваться. То есть podemos там очень decir непростые, конечно, que los взаимоотношения. Эта exiliados история rusos vivían de слишком manera ligera a романтизирована, Francia, porque наверное, todos sus fuerzas y Дуни todos los rusos Смирновой. estaban Но dirigidas вот существует mentalmente эта a история regresar. такого Pero la sensación de краха la belleza que учебы había Буниных и y такой la obra que как бы había вот исход и такие странные era взаимоотношения. una Немножечко línea преувеличено. dominante. Я A Bunin no le думаю, gustaba nada сожаление ir a этих двух los женщин, этого entierros, старого solamente fue этакого, al они de Cine de затягиваются не по причине Gipius, каких-то lloró сложностей mucho, психических, а se потому что не было arrodilló, мотивации. era То una есть вот persona они muy друг друга emocional y muy пристают как такая generosa. возможность слабого человека Vivió примкнуть к con более mucha сильному tensión, человеку. muchos hechos. Мне Tenemos так mucha видится. correspondencia de él, Еще одна como ya достаточно le había известная dicho, история, está en связанная с Leeds Иваном porque Буниным, это тот había факт, aquel что suro quien после entregó войны los в Париж едут diarios y Валентина todo lo que Серова se и había актриса acumulado a Константин Melissa Симонов, Green и они y уговаривают en Бунина вернуться. Edimburgo Вот они todavía vive la уговаривают hija его, de aquella señora Melissa Green, перечисляют que тех es писателей, especialista en которые cultura rusa. Edimburgo возвращаются в también es Россию. una ciudad cercana a Вот, Bunin. и Después la они обсуждают Universidad de судьбу Edimburgo lo Катаева, entrega a la Universidad они de Leeds. Yo lo обсуждают había судьбу visitado. других Aquella писателей. universidad es Тоже pequeña. непростой разговор. El Более archivo того, tiene, por Бунин ejemplo, las cruces очаровывается que llevaba Валентиной Bunin. Серовой, Y настолько Richard Davis, que es очаровывается, el director de aquel она ему archivo, очень nравится. То publica есть las она ему была выбрана correspondencias такая detalladas. красивая Hace актриса, poco которая tiempo может se publicó произвести la большое correspondencia de Galina впечатление. Kuznetsova И y он Nina очаровывается Berberova, ею, а Константин Симонов o la потом привозит correspondencia из entre Москвы Berberova y огромное Bunin. количество гостинцев. Son Вот, estudios muy detallados, con muchos comentarios, a veces для Бунина. contradictorios. Вот, и A они veces со me Славчиком parece que обсуждают tientan ser demasiado возможность objetivos y возвращения в no puede haber Россию. demasiada objetividad en Но aquellas вот cosas, pero Бунин в sí результате abren в muchos Россию не едет, detalles de la он vida del exilio появляется в ruso. России. Es Там algo очень muy бывала interesante грустная para судьба. investigar. Вот, то есть вот эти Así политические es, este моменты Бунин escritor обходит, ему ruso tan предлагают magnífico, de un публиковать его estilo tan произведения brillante в y de un больших destino количествах, tan обещают complicado y золотые горы, trágico. но как бы он не Es un соглашается. poco lo que les Один из había querido немногих людей, contar которые hoy. потом оказались Espero в que России tengan уже la гораздо posibilidad позже. Это de leer Владимира o Адоевцева, releer которые, когда las поехали в obras de Париж, Iván сказали, Bunin. ¿Qué preguntas tienen? Ирина Адоевцева едет, какая-то молодец, ну и девка. Это секретарь Бунина сказал. Ну вот такие как бы истории, такие Espero que hubiera возможности. logrado Почему я говорю о России? transmitir Потому что esta вся sensación. эмиграция очень Últimamente повествовала. Вся leí эмиграция mucho, говорила muchas о том, biografías как sobre el многие amor, теряли. То есть pero говорить, что русская mm, эмиграция легко уехала во su Францию, narrativo это es ничего не mucho, es сказать. muy Они, все superior. Si количество ustedes было quieren направлено, leer все sobre силы las были relaciones de Bunin con ментально las mujeres, направлены con Galina на Kuznetsova o возвращение. Но, con конечно, Vera,
Hay ощущение вот той muchas красоты, fuentes, которую он pero lo дает, más и correcto погружение sería в творчество, fijarse ну, en la очень narrativa de сильно, él, porque su как бы estilo y la такой asociación del сильный, mundo es доминантный. Бунин очень algo не любил ходить на que похороны, он lo только hace ходил tan на bonito. похороны Es un escritor que Снейдера, и просто вставал siente на колени, muy горько fino, плакал. una persona А, que siente de вот, manera muy будучи fina.